Здравствуйте все! Сибиряки, северяне, нас смотрят в Германии, в Чехии. Привет, друзья! Ну вот она, вот такая Европа, без снега, теплая, прекрасная, где можно почувствовать себя человеком, подышать. Я снова смеюсь, доволен, счастлив. Спасибо вам, спасибо, что поддерживаете, всем, кто отвечает на мои маленькие коротенькие видео. Спасибо за WhatsApp. Я слежу за вами, я слежу за вашими историями тоже. Ой, тягач какой проезжает, шумит. Зелень, прекрасно. Пар идет изо рта, но очень тепло. Представляете, зеленые совершенно деревья. Это я еще не в Сочи, это мы в горах. В Сочи вообще пальмы. Так что всем хорошего настроения, позитивчика. Это один из проулочков. Так, сейчас прекращу, а то там идут, шумят. Может, здесь сзади меня не видно, но здесь зелень. Темно, да? Давайте подойду. Зелень. А как у вас там? Мерзнете? Пошлите немножечко мне своих эмоций. Как у вас там? Все ничего? Что хочу сказать. 2 дня падал снег на горах. Оказывается, пропускная способность подъемников никакущая. Люди не могут спуститься в обратную сторону. Огромные очереди. Да, покатались, да, хапнули снежку, пухлячка. Но уехать это проблема. Вчера работали 3 направления на гору Олимпия до 1170 метров. Потом за этот сказочный лес и еще Кавказская дорога. И все, обратное направление. Только по этому же пути обратному, представляете? То есть столько было слышно от людей отзывов, которые буквально толкались кучей в очереди, чтобы просто попасть на подъемник. Ну вот. Так, зарядочка у меня уже подспускает немножечко. Вот так вот очень красиво. На мосту вообще все сверкает, светится огнями. И тепло. Здесь очень тепло. Вот. Но шуба обязательно нужна, чтобы пересечь границу туда с облаками и попасть в зиму. Настроение у всех хорошее. Люди встречаются, улыбаются, проходя мимо друг друга. Ну, вот, как-то так. Всем приветики. Спасибо всех. Знаю, что хотите, чтобы у меня все было хорошо. Спасибо, что мне такие приятные ответы посылаете. Подбадриваете. Всего вам тоже отличного. Всего хорошего.